Владимир Сапрыкин. «Чудеса природы». Читает автор. Небо замелировано облачной прозенью и организировано ветром ранней осенью. Покуражится погода над природой модницей и вернется в бабье лето ласковой угодницей. Покуражится неделю над природой матушкой и на трон посадит осень золотую лапушку. Небо замелирует облачную просенью. Чудеса творит погода, и не только осенью.